Добрый вечер. Кто-то считает этого человека несколько странным, который порой занимается не своим делом, а кто-то дает должное его профессионализму, умению вести бизнес и заботиться о чести своей марки. А очень многие сходятся во мнении, что человек – это неординарный, и главные его черты – это искренность и неравнодушие. Сегодня наш с вами собеседник – руководитель фирмы с экзотическим названием «Демари» Игорь Калашников. Игорь Эдуардович, добрый вечер. Добрый. Вы знаете, я вам признаюсь откровенно, вот вы мне стали импонировать после того, как зашли в кабинет и сказали: у вас программа у камина, а я делаю камины. Мне самое место в вашей программе. Вот скажите, непосредственность – это отличительная черта вашего характера? Нет, ну, конечно, что-то есть в этом, но вы же не забывайте, что я немножко профессионал. Ну, не будем вдаваться в тонкости. Ваша программа у этого камина, этот камин, если говорить позитивными словами, это классика. Классика. То есть отдать должное хозяину этого камина, он вложил свое сердце в этот камин. А классика, она вечная. И приходит такой возрастной ценз, когда ты понимаешь, что ты должен поделиться тем прожитым своим потенциалом с ближними. То есть я здесь не вижу ничего такого зазорного, если бы мы с вами провели беседу, как вот сейчас мы ее проводим, у этого камина классика. Кроме этого, вы же не забывайте, дословный перевод с французского «камин» переводится «дом огня». То есть мы сейчас с вами находимся классика и дом огня. То есть мы с вами, горожане, представители Днепропетровска, мы находимся на своем месте у камина вечности, классики и у огня. Может быть, я вам задам не очень комфортный вопрос. Вы знаете, о вас ведь говорят по-разному. Вот те случаи из вашей жизни, которые, ну, нередко оговариваются, вот откуда они? Я сейчас просто вспомню то, что слышал. Вы можете, увидев люк открытый, обвести его белой краской, ну, я так понимаю, чтобы и в ночи его видно было, вы можете абсолютно нештатно предложить коммунальщикам, чтобы они нарисовали зебру на пешеходном переходе. Можете, как говорится, проинициировать тех же коммунальщиков, чтобы они обрезали ветки вдоль трассы. Платите за это свои деньги. Зачем? Почему? Ну, деньги — это громко сказано. Если мой труд перевести на деньги, то я сам себе плачу, потому что это я делаю лично. Давайте с такой позиции. Время – это деньги, деньги – это время. Но деньги – это чисто абстрактная и философская тема, можно отдельно по этому поговорить. Я не хочу тратить время на оформление писем, просьб, там, доган там, и все остальное. Вот я считаю нужным. Яму я увидел. Ну, если вдаваться немножко в подробности медицинской рефлексорики, то есть я отметил эту яму краской ярко, явно. То есть тот, который мимо проезжает, он ее тоже увидит. То есть и пройдет цепная реакция. Скорее всего, это быстрее дойдет до того руководителя, который должен люк закрыть, чем это будет писанина в письменном виде и официальная подача. Игорь Эдуардович Калашников родился 28 февраля 1961 года. 1976 год. После окончания школы поступает в механико-металлургический техникум. 1979 год. Начало карьеры. Игорь Калашников на протяжении 10 лет осваивает производственную специальность на коксохимическом, метизном и электровозостроительном заводах Днепропетровска. 1989 год. Организовал и возглавил производственную фирму с экзотическим названием «Демари». Вы до того, как поступили в институт, после окончания техникума, насколько я знаю, испробовали самые разные рабочие профессии. А бизнес свой начали совсем в другом, как говорится, приложении. Почему так? Ведь какой-то опыт у вас уже был
производственный, а вы вдруг прошли совсем по другому направлению? Ну, вы затронули такие тонкие струнки. В вашей жизни? Да, мне очень приятно вспомнить и производство, и заводы, где я работал, и в тот же момент вспомнить, когда продовольственная программа, помните, при Мише Горбачеве Конечно, была, да. Я работал трактористом. Мне сейчас об этом скажи, я как бы, неужели это был я? Но я вам хочу сказать, слово «бизнес», которое вы произнесли, я бы это перевел бы на наш доступный язык. Это дело. Дело, которому ты хочешь посвятить себя, прежде всего, а потом уже все остальное. Я вам расскажу такой случай. Будучи в Латвии на колхозном поле, я был в гостях. Там меня пригласили на уборку урожая, как почетного гостя, посмотреть на все это. При мне говорили на латышском языке. Так вот, интересный случай. Поломался трактор. И я подошел, как знающий, помог, отремонтировал. Вы знаете, хозяин сделал замечание всем при Игоре говорить только на русском языке. Потому что до этого я только слышал знакомые слова. Там мотоцикл, гараж, все это. То есть, если ты свое дело знаешь, придет к тебе уважение. Вы вызвали уважение у тех, кто не особенно к этому, как говорится, Да, ну я для них был, вы понимаете, межнациональность, как раз вот эта перестройка, русские. Отношение было И другое. тут вдруг трактор, он его ремонтирует, не кичится своим там положением, чистым костюмом, подошел, закатал рукава. То есть твоя профессия, твои знания, разум твой, он уважается независимо от национальности и местонахождения тебя в этом нашем маленьком мире. Игорь Эдуардович, ну вот, коль вы затронули тему бизнеса, вот скажите, ваше дело для вас, вы сказали, бизнес – это дело, ну это известно. Да. Ваше дело для вас, что это прежде всего? Это стремление к материальному достатку, это желание реализоваться как организатору. Ну и вообще, вот что для вас первично в любом бизнесе? В любом деле первично знать это дело, знать. А чтобы это дело знать, надо определенный промежуток времени, чтобы досконально стать профессионалом в этом деле. И потом только, когда ты свое дело знаешь, то есть ты приносишь пользу, и получается, ты получаешь не зарплату, а благодарность за твой труд деньгами. Вот и все. То есть, если ты первоначально ставишь на первое место зарабатывать деньги, этот бизнес, это дело, это уже похоронено. Все, это 100%. Тут самое главное, идею ты должен разработать, почему это тебе именно надо, что ты хочешь, и получить удовольствие, но никак не деньги. И получить результат. Получить результат. Если взять немножко глубже, например, производство взять, то есть на производстве все прекрасно знают, как складывается зарплата. То есть я это все знаю. Но почему мне это не организовать все возле себя? И все это контролировать мне. Не нанимать кого-то со стороны там, бухгалтера, не нанимать мне нормировщика, не нанимать мне ремонтную бригаду. Это я могу сделать сам. Я вам скажу честно, у меня до сих пор, если я уже давно камины сам лично не строю, у меня до сих пор лежит спецовка и инструмент. У меня все наготове. Есть такие случаи, когда чисто, как говорят, мастерство не исчезает никуда. То есть трактор вы до сих пор можете отремонтировать? Да. Вы учились своему делу, насколько я знаю, в Польше, во Франции. Это было интересно? Я вам скажу, ты когда попадаешь, например, за границу, вот у меня были прецеденты, как разговаривать? Ты no French, no English, чисто школьная программа, I'm Russian. Но ты уже инженер, ты можешь с людьми разговаривать чертежом, эскизом. То есть, например, с представителями Турции я разговаривал там по мрамору, чисто ты рисуешь, ты чертешь, и он тебя понимает, что ты хочешь, как ты хочешь, цвет камня. То есть очень интересно общаться. Я вам скажу честно, например, на выставке во Франции на третий день, если в первый день ты не понимаешь ничего, ты с переводчиком, на третий день ты уже понимаешь, но не говоришь. Потому что один профессиональный язык, да? Профессиональный язык, и все равно та учеба, которая была в школе, в техникуме,
в институте тот английский язык, он выходит. Выходит, ты начинаешь, как мне говорят, может, тебе переводчика дать или нет? Но там приходилось встречаться с интересными мастерами. Ну, самое интересное, мастера – это тех, которых уже нет. То есть при разборе, там, например, печи, ты видишь следы рук того мастера. Вы встречались с их делом, да? С их делом, да. То есть по этим следам рук, которые отпечатки в глине, а им уже больше 100 лет, ты можешь прочитать мысли мастера, что он хотел, как он хотел, что он хотел рассказать и какая его была конечная цель. А с мастерами интересными, конечно, я встречался и во Франции, и в Польше, потому что даже вот на выставках там представлялись, там, например, каминные топки, а я проработал в литейке 8 лет на формовке. То есть для меня литье, это как бы ты его видишь, это твой домашний предмет. То есть предшествующий опыт все-таки помогает? Конечно, конечно, да. Потому что даже французы не могли никак понять, из маленькой страны приехал человек, и он разбирается в литье, и он видит, я пальцами показываю, руками, то есть у меня получается английский, потом его переводчик переводил с английского на французский, и он понимал, то есть радушие, улыбка, глаза, вот такие как. То есть были приглашения остаться за границей. Скажите, вот, ну, конкурентов, я понимаю, достаточно. Вот для вас конкуренция – это благодарное дело, нет? Я вам скажу, когда мне говорят, вот мы были у ваших конкурентов, я немножко исправляю. Вы были у партнеров по бизнесу. Ну, то есть я сказал, дело по этому делу, в котором я тоже. То есть конкуренция – это как бы слово такое не есть очень адекватное к той ситуации, в которой я лично работаю с другими параллельно в этом деле. 1997 год. Французские коллеги, оценив уровень и масштабность работы, вручают Игорю Калашникову сертификат дилера французской компании «Гаден». 2001 год. Игорь Калашников заканчивает Приднепровскую государственную академию строительства и архитектуры. 2004 год. Награждается дипломом за активную выставочную деятельность и развитие предпринимательства в Украине. Спустя 2 года труд и организаторские способности Игоря Калашникова принесли победу в региональном конкурсе «Человек года Приднепровья» в номинации «Торговая марка». Игорь Эдуардович, ну, за плечами, я знаю, есть строительный институт, но он уже оказался за плечами, пардон за тавтологию, когда, ну, в руках было уже крепкое дело, я так понимаю. И все же, вот высшее образование для этого дела что-то дало, или это было уже, ну, скажем так, ну, необходимо было быть человеком с высшим образованием? Ну, смотрите, цель об окончании и получении высшего образования как корочка мне не интересовала, абсолютно. Ну, хотя я прошу прощения, хотя говорят вот так вот, что высшее образование необходимо даже для воспитания детей. Беседы со своими преподавателями я продолжаю до сих пор. Те, которые живы, те, которые остались в стране, те, которые преподают до сих пор. Я просто скажу, что мои однокурсники сейчас преподают в институте, ну, сейчас академия. И очень приятно, например, ты приходишь отследить учебу своей дочки. Ну, они у меня уже закончили, получили высшее образование. И ты в деканате встречаешь своего однокурсника, а он преподает уже. Это То есть приятно. Да? Это приятно. Да. И все-таки по сути вопроса, вот для дела это уже, когда дело было в руках, для дела высшее образование что-то дало? Да, да, и очень много. Игорь Эдуардович, я знаю, что один из ваших любимых символов – это герб Советского Союза. Это ностальгия по прошлому, но ведь я так понимаю, что в советские времена вы, ну, вряд ли смогли бы стать так на ноги, как вот нынче. Вот этот листик, видите, я положил перед знаменитым экстрасенсом. Вот этот листик. Говорю, скажи, что здесь? Вот он поводил рукою, и как бы смотрю, что-то напрягается экстрасенс. Говорит, чувствуется сила большая, сила и банальное предательство.
Герб. То есть сила, откуда я вышел, моя школа, там сила, и банальное предательство. То есть оно в жизни есть, и предательство будет всегда. Это присуще. Но свои знания, свою ту жизнь и свое настоящее я не могу вразрез со своим прошлым. Вычеркнуть это нельзя, да? Это ни в коем случае. Это будет нонсенс. То есть не будет будущего, если мы не будем помнить свои истории. Скажите, пожалуйста, то, что связано с прошлым, сегодня это для вас, скажем так, главное в жизни? Или вы берете оттуда, ну, как мы сейчас говорим, из Советского Союза нужно взять все то лучшее, что было тогда? Вот все-таки подробнее, что для вас то время? Ну, то время, во-первых, становление как человека. То время меня учили, у меня были наставники. То время я учился и в школе, и в техникуме, и в институте. То время, ну, становление меня, нравственные мои устои. То есть я могу смело сказать, что сегодня, будучи при каком строе мы живем, при капитализме, во мне нравственность и нравственные позиции ближе к Советскому Союзу. Вот, кстати, какие люди у вас вызывают уважение? Будучи в Турции, вот этот вопрос я немножко перефразировал экскурсоводу. Он говорит, в этом доме живет наш самый богатый там, житель. Ну, я с таким легким этим. Богатый